Блин, ребят, вот я поражаюсь рекомендациям в своем ТикТоке. Как раз завтра 1 сентября, и у меня в рекомендациях вот такая вот пиздатая точилочка для карандашей. Ребяточки, обращение к автору. Я бы приобрел эту точилочку в ближайшее время, скинь мне реквизиты. Мне как раз нужно наточить все свои карандаши к 1 сентября. Пожалуйста, автор, возьми все мои деньги, как слышишь. Автор, блядь, продай точилку, сука!